Слушаем стук с левой стороны. Сейчас там скоро пойдет еще щебеночка. Как раз проверим. Вот эта щебенка идет. Они отчетливо будет слышно. Вот тух-тух-тух слева. И это еще все отдает в руль, как будто что-то не закреплено. То есть люфт, стуки именно с левой стороны. К дилеру обращался, когда проходил очередное ТО. Они ничего не нашли, прокатились. Вот. Сказали, если что-то будет, приезжайте. Ну и что ж, поедем еще раз.